Слава Господу. Да. Господь, мы благодарим Тебя, что Ты здесь. Настало время нам слышать от Тебя. Спасибо за Твое прикосновение к нам сегодня. Через Твое Слово проговори нам. Открой нам глаза. Сделай наши сердца способными принять то, что Ты имеешь для нас. Дух живого Бога. Мы можем говорить, но Ты только можешь делать передачу. Передавай это прямо в дух. То, что мы будем слышать в ухо. Мы просим об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Я хочу говорить сегодня о помощи вам, нам, себе, всем. Я хочу говорить о том, как победить в своей жизни гордости. И в своей жизни, в каждой жизни, в моей жизни. Вы знаете, я вообще-то сказал Богу: Господь, если Ты увидишь однажды, что я буду грешить, либо то, что я буду гордиться, или буду блудить там, или буду, что еще, красть деньги, или что еще говорю, или заблуждение какое-то, я говорю, собери меня домой. Я говорю, лучше даже не начинать, чем потом закончить это. И я так благодарен Господу, что я отказался, упоролся, что я не начну служение, пока Господь мне не даст гарантию. И Он мне дал ключ, чтобы ходить над этими вещами, которые люди боятся. И я буду это говорить последний день, как полностью это. То есть, но сегодня начало, так? Но последний день я буду говорить уже подробно об этом. Я продолжу эту историю в среду. То есть, но мы не должны никогда бояться, как служители, что может быть, а если я упаду когда-нибудь? А если поэтому мы стараемся быть искусственными, какими-то смиренными, чтобы не сказали, что я возгордился. Поэтому мы не можем быть собой, мы не можем быть тем, кем Иисус хочет, чтобы мы были, потому что мы боимся этих вещей. Не надо бояться этих вещей. Есть обеспечение Божье в Слове, чтобы ходить над этими пороками человеческими. Гордость — это не от Бога. Гордость — это не свойство Иисуса. Гордость — это не свойство Бога. Поэтому это не должна быть для нас проблема. Но, однако, потому что мы живем во плоти, это бывает проблема. Но когда по мере того, как мы познаем Христа, допустим, по мере того, как я расту в Боге, я обнаруживаю, что тем проще мне становится легче смиряться. Потому что я начинаю понимать, что тем больше вообще Бог делает в моей жизни, тем проще мне смириться. Лично. Почему? Потому что я начинаю обнаруживать, что, слушай, что я вообще делал для этого? Я вообще ничего не делал. Это Он только делает все. Я не заслуживаю. В конце концов, чем тогда гордиться? Но, однако же, есть некоторые вещи у нас, которые может быть зарождение гордости, самолюбие и самовозвышение, которые мы даже не замечаем сейчас. Мы думаем, у нас это проблемы нет. Но которые может дорасти потом до очень печального результата. Поэтому я хочу, чтобы мы говорили об этих темах. Потому что гордость — это как плохой запах. Когда у тебя плохой запах со рта, обычно ты не замечаешь. Но зато собеседник это очень чувствует. Или какое слово? Плохой запах, наверное. Да, так правильно. Да, ты последний всегда узнаешь об этом. Это как гордость. Ты всегда последний знаешь об этом. Поэтому гордость это такое, и так оно выглядит.
Поэтому, когда мы начинаем думать и говорить, что нет, это мне вообще никогда не грозит, это очень начала проблема. Притчи 16-18, мы все это очень хорошо знаем наизусть. Это место Писания. Притчи 16-18. Погибели предшествует гордость, и падению надменность. Гордость, вроде бы оно не страшное дело, но она предшествует падению. Но погибели. Гордость ведет к гибели. То есть это то, что от чего мы должны просто убегать. Это самое страшное вообще-то. Многие грехи имеют свои корни в гордости. И она, если гордость захватит за твое горло, это такой грех, это такая плохая черта характера, который, если оно появится, лучше просто не позволить ему иметь корни никакого, вообще не приблизиться к тебе. Проблема с гордостью в том, что когда она приближается к тебе, это как, вот это как называется, который гуляет у пши, который очень тяжело найти его, чтобы потом выдернуть. Ты думаешь, что ты уже поймал. Ты держишь, а потом ты выдернул. И думаешь, что посмотри, где оно. Оказывается, это пустые волосы твои, ты выдернул. Это как пши. Это плохое дело, а? Так? Да, получи помазание объяснение от пастора Василия. То есть это плохое. Когда она цепляется к тебе, очень тяжело потом избавиться от него. Очень тяжело потом просто избавиться. Ты думаешь, что ты уже избавился. И нет ничего, что приводит к падению и к погибели в конце концов, быстрее, чем гордости и надменность. Это самый короткий путь разбития. Тому, чтобы пасть и разбиться. Поэтому это не натура Бога, абсолютно. Это гордость, это свойство человека, который предназначен к поражению в жизни. Но когда мы знаем, куда мы идем, мы убегаем. Просто лучше ненавидеть себя, лучше умереть 100 раз. Чем позволить это иметь, цепляться к нам. Гордость предшествует погибели и падению надменность. Надменность — это тоже разновидность гордости, приводит к падению. Конечно, никто не хочет упасть, каждый хочет подниматься. И люди, которые падают, не потому что они хотят. И я заметил, что многие люди, которые падают в брак, блуд или что-то еще там, может не все, но многие из таких случаев, это потому что где-то они скрыли внутри себя надменность и гордость. А потом легче уже пасть грехи остальные, когда это на месте. Потому что гордость ослепляет человека. Это то же самое, что я хожу вот здесь, если я гордый, я не вижу яму. Я хожу, я думаю, гордый человек, это самый уверенный человек. Он начинает быть уверенный, слишком себе, я же ничего, я не надменный, он думает, я же хожу, вот я ничего. И бакс яму. Вот почему говорят, что надменность приводит к падению? Это потому что надменность ослепляет, закрывает твои глаза. Почему падению? Потому что ямы он не увидит, ты не увидишь, когда яма приходит. Слушай, я думаю, наверное, здесь лучше вообще-то, отсюда лучше проповедовать. Давайте, принесите это дело. Так лучше, да? Класс. Потому что больше людей получается сейчас. Давайте отсюда начнем. Да, получилось так. Хорошо, что подъелся. Да. То есть, почему? Надменность просто закрывает твои глаза, так, чтобы не замешать яму. Поэтому ты даже уже не видишь некоторые опасности. Пока ты не упадешь, ты тогда начинаешь очнуться, говоришь, Боже мой,
Что-то я не заметил, что там вообще опасность грозит. Надменно закрой твои духовные глаза, чтобы не видеть, где опасность лежит. Ты даже не чувствуешь, что ты делаешь плохое что-то. А остальные, которые окружают тебя, говорят, что ты делаешь? Ну смотри, куда ты идешь. А он даже не понимает. Гордость. Надменность. И, конечно же, это значит погибели. Потому что таким же образом тянется за человеком, пока он его не уничтожит. Поэтому я говорю, что это как вши. Он цепляется за тобой. Ты его берешь в кусочек, даже уже он все равно сидит там. И рождает там своих детей. Как вши, у гордости много-много детей потом и проявляются. Внуков тоже. Потом начинаешь обнаруживать, что ты уже думаешь, что ты уже нормальный. Но все другие начинают просто тебя не узнавать. Аминь. Так что гордость самая опасная, самая большая опасность, которая может помешать человеку утвердиться в жизни. Это самая большая опасность, которая может помешать человеку утвердиться в жизни. Поэтому мы должны смотреть за собой. Почему я хочу, чтобы мы смотрели за собой? Это потому что гордость не появляется как гром с неба. Гордость не появляется просто вот однажды все. Ты спал и проснулся уже гордый. Но так не появляется. Это по-другому появляется. Это идет постепенно, с малого, с маленького чего-то. Притча 11:2. Притча 11:2. Придет гордость, придет и посрамление, но со смиренными мудрость. Вместе с гордостью приходит что? Посрамление. Человек, который гордый человек, заказывает себе автоматическое унижение. Это не сегодня, потому что гордость сегодня порождает завтрашнее уничижение. Сегодняшняя гордость порождает завтрашнее посрамление. Так что будьте уверены, что если вы горды сегодня, дьявол опустит вас. Это же гордость. Она сама приведет завтра. У гордости всегда есть конечный итог. У него всегда есть конечный пункт. Это как автобус. Автобус номер 3, допустим. Они скажут, с какого-то остановки, но с депо едет к какой-то остановке. Вот. Конечно, до того у него есть остановка какая-то, промежуточные остановки. Первая промежуточная остановка гордости – это посрамление. Вторая промежуточная остановка гордости – это падение. И конечный итог гордости, конечная станция гордости – это погибель. 3 эти основные станции, обстановки обязательно остановятся там. Так что нужно быть осмотрительным. Многие из нас думают, что, но я знаю, что у меня нет этой проблемы. Но почему я говорю об этом сегодня? Это потому что мы же верим Богу, что Господь даст нам больше, чем мы имеем сегодня. Есть ли такие люди, которые доверяют Господу, что Господь поднимет их в жизни? Вообще-то очень в малых случаях гордость грозит человека, который ничего не владеет, ничего не имеет, ничего. Ну, есть такие, конечно, которые, они бедные, как это самое, церковные крысы, все равно гордые. А от чего не поймешь. Но ничего. Разное бывает. Но это исключительные параметры. Это особое помазание. Но вообще-то нормальная гордость приходит по-другому. Гордость обычно не беспокоит бомжей, что чего ему уже гордиться. Или алкоголики, или наркоманы, которые уже отброшены вообще. Куда гордиться уже? Гордость – это болезнь людей, которые достигают успеха. Особенно пасторей. Поэтому я проповедую эту проповедь именно с пастором. Я эту проповедь никогда не читал в своей церкви. Нет? Потому что членам церкви даже меньше, может быть, угрожает вот такая опасность, чем нам.
Почему? Потому что мы пастыря, мы большие люди. Я всегда в костюме, но не всегда почти серьезный. Хороший костюм. Я всегда на сцене. Народ сидит в зале, а человек муж Божий, понимаете. Крутой. Машина большая. У жены своя, у меня своя. Дорогостоящие машины. Помощники туда, направо, налево. Кто-то называет охраны. Кто-то говорит охраны. Что они охраняют? С пальцами. Пастыря тут уважают тебя, кланяются тебе. Так? То есть, если тогда проповедовать о гордости, кому лучше проповедовать? Тем, которые там сидят, или вот мне, который здесь стоит? Я думаю, что прежде всего это мне нужно проповедовать. Поэтому я именно эту проповедь раскрываю нам, служителям, которые стоим здесь на сцене. Гордость мало беспокоит люди, которые не в пьедестале, но которые в толпе. Гордость больше относится, должны переживать больше, беспокоит больше людей, которые стоят на пьедестале успеха какого-то. А мы, пастыря, мы такие. У нас есть люди вокруг нас, у нас есть люди, которые слушают нас, которые уважают нас, люди, которые готовы делать то, что мы говорим, люди, которые даже порой смотрят на нас, чуть не как на Бога вообще-то. Люди, которые так уважают нас, что они думают, что это не страшно, если ты даже возгордишься, это не страшно, тебе можно, ты же помазанник, значит. Поэтому, короче, нам, люди, которые достигают что-то, тем более, не просто достигают среднее, как все остальные, да, а если ты еще достигаешь более серьезный успех, то это еще более серьезные опасения. Поэтому очень важно, чтобы именно мы смотрели за собой, особенно если мы имеем намерение идти дальше с Богом, идти дальше в служении, и если мы верим, что Господь поднимет нас на много вещей. Давайте я вам покажу один пример. Второе, Паралипоменон 26:16. Есть один царь в Израиле, был один царь в Израиле под именем Осия. Так, вы помните ее? Озия. Озия или Осия. Осия. Когда он был молодым царем, он советовался со старшим, он имел покровитель над собой, он был отличным царем, он не гордился, он ничего. Но когда он стал крутым, давайте посмотрим, это 16 стих. Но когда он сделался силен, скажите мне, когда? Тогда посмотрим, что случилось с ним. Когда сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его. И он сделался преступником перед Господом, Богом своим. Ибо вошел в храм Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадином. Как это понять? Осия был нормальным царем, могущественным, сильным. Но написано, когда он сделался силен, возгордилось сердце его. Когда он сделался силен. То есть Осия тоже, наверное, если бы 10 лет до того или 20 лет до того, ему сказали бы, что, слушай, смотри, God, он бы сказал, нет, никогда в жизни, что. Я же слушаюсь, у меня духовный лидер, духовный покровитель и так далее. Это его не грозило, когда он был молодым, когда у него не было успеха. Но как только что он стал сильным, гордость вошла. Слушайте, гордость — это проблема для людей, которые собираются подниматься высоко с Богом. Это проблема с людьми, которые хотят стать кем-то в жизни. Это проблема людей, которые состоятся в жизни. Это проблема победителей. Это проблема, идущих вперед. Это проблема умных. Это проблема способных. Это проблема для людей, которые
достигают успехов. Это не проблема людей, которые, у людей, которые ничего не получается. Это не большая проблема для людей, которые хотят быть средним. Но для тех, которые хотят быть главой, а не хвостом. А Бог же говорит, что мы все должны вообще-то стремиться к тому, чтобы быть головой, а не хвостом. То мы должны смотреть, что когда мы сделаемся сильным, чтобы не возгордилось наше сердце. Вы видите, в чем дело, да? Когда рост идет, допустим, когда наша церковь была первый год, в 95-м году в феврале, я радовался в Господе. Я пошел к Богу, чтобы помолиться и поблагодарить Его за то, что наша церковь за год нам было 1000 человек. У нас была годовщина. 1000 человек начали ходить в церковь. Мы перешли от Раска тогда в Довженко. И там тысячный зал. Мы даже начали уже в марте второе служение. То есть там 900 чем-то. И второе служение еще ползала было. То есть уже больше, скажем, 1000 человек было. И я начал молиться и благодарить Господа. Господь, спасибо за такой рост. Спасибо за первый год, за один год. Невероятно. Причем верующие не было со мной в начале. В начале никто не был из верующих, да? Все были с улицы. Но новообращенные или, то есть, которые пришли. И это так впечатляюще. То есть, я радовался и благодарил Бога. И четко я слышал голос в моем духе. Что ты хочешь, тебе нравится то, что я делаю? Я говорю, да, кому не нравится. Ты хочешь, чтобы это продолжалось? Еще как, Господь, пожалуйста, только чтобы продолжалось. И Бог говорит, если ты хочешь, чтобы все это продолжалось, я хочу, чтобы ты сделал одно. Ты должен найти кому-то, кому ты будешь себя подчиняться. Чтобы быть так твой духовный покровитель. Все было хорошо. Если ты хочешь дальнейшем, чтобы было, иди учись, дорогой. Иди смирись под кем-то, дорогой. Я говорю, я понял. Я говорю, Господь, у меня вообще нет проблем с Господом. Я понял. Я уже научился, что спорить с Богом бесполезно. Я начал молиться, покажи мне тогда, Господь. Вот тогда сверхъестественным образом Господь меня связал с апостолом Тофом. Я не хотел знать, кто он такой. Бог мне показал, все. Поэтому я обратился к нему. И ему Бог уже Господь уже сверхъестественно тоже соединил. Это положи на сердце. Но он ничего не говорит. И так мы вошли под ним. И с того времени я просто видел, как мое служение стало легче намного раз. И сейчас даже не верится то, что Господь делает. Вот, у меня есть записка, когда я начинал церковь. Я сказал так. Господь, первые 2 года я хочу, чтобы у нас было 1000 человек. И первые 5 лет, у меня это написано дома. Первые 5 лет я хочу, чтобы у нас было 2000 человек. Это была моя самая большая мечта. Сейчас не то, что один пастор приезжал ко мне с Украины и говорит, слушай, он побил у нас на служение помазания, 2 служений, и говорит, я специально приехал. Я говорю, почему? Потому что ты знаешь, какой разговор идет по Киеву, а мы по Украине, что у него, откуда он возьмет 15 000. Вот теперь я вижу своими глазами, я говорю, я в шоке, говорит. А он большой человек. Он говорит, а мы все думали, что нет, это просто, наверное, просто болтает. А он приехал. Представляете себе, 6 лет. Я мечтал максимально 2000 людей. Максимально. Это максимум, который я думал будет. Ну, это мое желание. Грандиозно. Вы знаете, допустим, как у вас какое-то желание есть, наверное. Да, максимум. Вот, а тут, вместо 2, 6 лет нас было. Сейчас будет 7. Нас 17 000 сейчас. Поэтому люди не верят. Не только вам не верят, если вы там, да тоже. Кому не верят. И не тоже. Причем, год назад, да? Прошлой годовщине нас было только 8 000. А? Год назад. Или какой? 5-летие, 6-летие. Да, 6-летие. 7-8, да? Было 1000. И за год удвоение практически. Мы сами не будем верить в это.
Но люди не только есть в церкви, потому что мы не считаем только те, которые приходят в церковь. А люди, которые мы служим каждую неделю, которые приходят на домашние группы. Они приходят, многие из них приходят на служение, но не сюда. Здесь служение по месяцу. У нас уже сейчас больше 10 церквей только в Киеве. Что Бог? Если бы я абсолютно уверен, если бы я не смирялся тогда, не то, что само собой понятно, что мы бы не имели столько людей, сколько мы имеем, но если бы я тогда не послушался Господу, может быть, я бы не был сейчас вообще здесь. Вы помните, какие у нас были битвы против нас в войне? Мы бы уже уничтожили много раз. Но когда огонь это горит больше всего, когда воспламился, я всегда звоню: алло, можно? Знаете, у нас такая ситуация здесь, что вы скажете? Я всегда звоню в Америку, апостол Тоф, я говорю: слушай, наверное, приходится вам приехать. И только недавно пастор Руфус приехал, он говорит: я помню, что еще нам было всего лишь год, первый раз, когда он приехал, он пророчествовал. И он показал мне записку. Я говорю: Боже, об этой проблеме, которая у нас была только спустя 3 года. У нас эта проблема только была. И тогда, когда он это говорил, мы думали, что да, это действительно одна проблема. Но гонения какие-то мелкие, какие-то ерунды какие-то гонения были тогда. Мы думали, да, об этом речь идет. Но он так говорил об этом так много, как будто... И мы думали, ну, может быть, об этом то, что нас не регистрируют, или о чем он говорит. Но после того, как это уже случилось, 3 года после, я говорю: Боже мой, оказывается, человек это уже, я уже забыл вообще, что говорил. То есть, Бог использовал это, чтобы не только мне помочь, от гордости. Но даже если Бог тебе говорит, что ты не упадешь в гордость, иногда Он тебе также будет говорить какие-то шаги, которые нужно предпринимать, чтобы это не случилось с тобой. Я думаю, что это то, что случилось, то, что меня повел починаться под кем-то. И даже я думаю, что не только это мне защитой бывает, но это еще и как бы покровительство, которое делает просто все легко. Но не об этом сейчас речь. Мы говорим о гордости. То есть, когда я до того, я не был ни под кем, я был под подной церкви в Советском Союзе, там, никого, я вообще не ходил в церковь никогда. Но Бог сам это мне говорил. Потому что Бог знает, что меня ждет впереди. Вот это Осия, допустим, он тоже, у него был наставник, когда он был молодым. Но когда он стал великим, он говорит: зачем, я сам уже крутой, зачем мне под кому-то слушать? Ну зачем? Когда сделался сильным, возгордилось сердце его. И он прошел через эти 3 обстановки автобусного, это гордости. Сначала он прошел через унижение, а потом он упал с этой престолы, стал прокаженным. Сначала он спустился с его трона, он получил поражение, но его враги его побили. Если вы читаете его историю, сначала он получил поражение, это посрамление на войне. Второе, он стал пораженным, то есть пораженным проказом или что-то такое. И это значит, это погибель, он упал. Он не погибель, это упал, падение. И 3 остановки, он просто трагически умер. То есть 3 эти уровни, этапы падения, они случились с ним, потому что он гордился. Но, заметьте себе, гордость не была его проблема в нашем, он не знал. Гордость стал проблемой, когда он стал сильным. А мы люди, которые мы сильные, мы должны быть сильными. Но проблема не в том, чтобы быть сильным, но быть сильным, и быть успешным, и не быть гордым, и быть Христовым, и быть как Христос, и быть образ Христа. Вот где победа настоящая. Победа это не быть великим. Победа это не быть успешным. Победа это еще не в том, чтобы иметь большую церковь. Победа в том, чтобы ты мог иметь это и остаться таким. Я благодарю Бога за такую благодать. Я никогда бы, честно говоря, я думал, когда у нас было, когда у меня не было никого, я 10 человек в церкви в начале. И
И когда я писал вот это, что через 5 лет, чтобы у нас было 2000, да, вот я думал, вот у меня сейчас будет 2000. Я тут смогу войти в общество. Короче, уже, конечно, поднятыми головами, расплещенными плечами. Но теперь я благодарю Господа за одно. У нас 17 тысяч человек, и перед Богом я чувствую себя, как будто у меня все еще 100 человек. На самом деле, Бог мой свидетель. Я не чувствую вообще. И я вам скажу тайны все, которые Господь мне рассказал, я хочу это поделить с нами сегодня. Я думаю, что это поможет нам. Есть некоторые вещи, то есть если гордость, очень важно, чтобы вы знали, что это не приходит за один раз. Это процесс, маленький и накопление маленьких вещей. Гордость — это накопление маленьких вещей. И вещи, которые набираются незаметно вам. О, еще, конечно, я добавлю к этому здесь. Я не написал этот пункт, но теперь вот Бог мне напомнил. Это будет последний пункт. Это, вы знаете, какой пункт это будет? Слушай свою жену. Это самый большой помощь, который будет. Самый большой пункт, который будет. Если я забуду, вы напомните мне. Я не говорю покорись или слушай, или как это? Или подчиниться жене, но я говорю слушай жену. Это очень важный пункт. Но мы сначала начнем с первого. Самый первый признак. Это не признак вообще-то, это не признак. Но малая закваска, которая потом киснет Тесла, или захватывает Тесла, это первая лазушка, то, что с чего это начинается, это то, что называется синдром признания. Recognition syndrome. Синдром признания или самопризнания. Когда вы начинаете искать, чтобы вас признавали, чтобы вас подчеркивали, это начало проблема, начало беды. Лично меня Бог это говорил об этом в то время, когда меня начали очень сильно приглашать в Америку ехать. У меня, наверное, уже 200 приглашений из Америки. Все хотят, иди сюда. И я видел очень много друзей, особенно с Африки, которые они постоянно популярны, чтобы, по телевизору там будем выступать, деньги там собирать. Здесь тоже есть у нас такие, которые за рубежом ездят, выступать, там. Разное есть. Вам за пару Америки ездят. И Бог мне говорит это. Почему тебе надо ехать? Чтобы тебя знали? Я говорю, понял. Я говорю, я не сдвинусь с места, Бог. Пока ты не дашь приказ. Я дал ему слово. Я не поеду никуда, если я там не буду как ответом. Если я туда поеду, чтобы принести конкретное послание. А так я никуда не поеду. И поэтому некоторые люди даже приезжают сюда, они в шоке, что я никогда не был. Только в этом году я начал ездить за рубежом, проповедовать. Зачем? Очень важно, чтобы мы не искали этого. Но то, что я говорю, это на моем уровне, да, по поводу Америки и так далее. Но на нашем уровне я встречаюсь с этим синдромом каждый день. Мои пасторы мне подтвердят это дело. Каждый день. Мы это тоже замечаем, но, наверное, мы не обращаем внимания на него. Вот теперь я хочу говорить, давайте начнем на это обращать внимание. Себе, не в других. Очень важно, чтобы мы не искали признание. Допустим, когда ты проходишь, или в зале вот так, кого-то признали, кого-то предоставили слово, или по имени назвали и представили, да, а ты думаешь, а у меня больше церкви, чем у него. Я не знаю, а почему меня не дал слово? А я же, хорошо, меня не признал, ничего, а внутри кипит.
Ничего, а там все горит. Вместе там летают пистолеты. Чем я хуже того. Привет. Гордость не грозит. Гордость не грозит, да. Не грозит. Особенно сестры. Вот того, пастор дала комплимент. А меня вроде бы не заметил. Ну ничего. Привет. Я тоже помазанный. Я тоже. Пускай Бог поможет нам. Аминь. Притчи 17, 19. Притчи 17, 19 стих. Когда другого признают, а ты горит все внутри, кипит иногда даже бывает. Не то, что горит только, а начинает кипеть полностью. Это значит, что мы ищем признание людей. Вместо того, чтобы ищить славу Отца Небесного, признание Его. Когда другим аплодируют, других поднимают, мы должны благодарить Господа, что, слава Богу, что нам не приходится бороться с тем, чем им потом приходится бороться. Потому что тем больше тебя признают, тем больше тебя придется потом бороться. Вы знаете, чем бороться? С мыслями о том, что ты действительно крутой или специальный. 17-19 говорит, кто любит ссоры, любит грех. А кто высоко поднимает ворота свои, тот ищет падение. Когда вы сами ищете признание, высоко поднимаете свои ворота, высоко поднимаете свое дело, высоко толкаете себя, тот ищет падение. Так что, когда вы ищете признание, чтобы, так как делали этому по комплименту, чтобы вам делали комплимент, как так хвалили это, чтобы именно вас хвалили, так как подчеркивали того, чтобы именно вас подчеркивали, то вы ищете не признание на самом деле. Это синдром признания обозначает равно, то есть по арифметику там, математика. То есть 1 плюс 1 равно, да? Что-то. Вот, здесь то же самое. Синдром признания равно падение. Синдром падения. Когда вы ищете, чтобы вас именно признавали вот так, это не признание вы получите. Вы косвенным образом ищете своего падения. Скрытым образом. Дьявол не придет, как рогами. Что я пришел гордость, чтобы тебя славить. Нет. Ты хочешь, чтобы тебе было приятно, конечно же. Вот это приятное, что признание, которое ты ищешь, вот это как раз и есть падение. Синдром самопризнания или признания, чтобы люди признавали, это есть способ, как человек ищет свое падение. Второе, что вам надо смотреть, который приводит к гордости. То есть это еще, может быть, еще не гордость. Правда, да? Это еще не гордость, но это семья гордость, которая вырастет рано или поздно. Когда сначала вы ищете, чтобы вас признавали, а потом вы начнете обижаться, что вас не признавали. А потом вы начнете завидовать за то, что вас не признали. А потом остальная уже история. Так потом только люди начнут писать книги. Почему же это с ним произошло? Что произошло где-то? Потому что с малого все это начинается. Второе, за которым вам нужно смотреть, очень такой интересный пункт. Никогда не думайте, что вы знаете все. То есть, никогда не думайте, что вы не можете ни от кого учиться. Всегда понимайте и настраивайте себя, чтобы всегда принимать и учиться у людей. Настраивайте себя так,
что вы не все знаете еще. Что развивайте свою жажду принимать от других. Умение принимать от других людей. Знаете, мой, духовный отец, да, это апостол Тов, его жена, вот они сидят здесь впереди. Это вроде бы они меня должны учить. Но они сидят, когда я проповедую. Это так узнается. Но некоторые говорят, это же мой помощник. Что он будет говорить, что я не знаю? И пошел. Даже, вы знаете, я вот только что я закончил слушать кассеты нашей сестры одной, Валентиной. Вот она сидит. Она делает финансовые семинары. Можно стать, потому что вы можете помочь другие пасторы, отец пригласит вас. Вот она у нас не пастор в церкви вообще-то. Она просто член церкви, прихожан. Но она ездит, и даже здесь, в центральной церкви, она уже проповедовала. Но много раз уже. То есть она учит людей, тысячи людей, о том, что делать деньги, почему нет денег, какие принципы Божьи денег, и помазание, чтобы высвободить денег. И я взял ее кассеты, и все послушал, и взял себе откровение. Но когда мы начинаем, если бы я сказал, она даже не пастор, она даже не лидер, она даже просто член церкви, но что она мне научит? Она же все, она спасла меня здесь в церкви. Так? Я ее привел к Богу, все то, что она знает, вроде бы от меня она должна была получить. Если бы я так думаю, тогда это будет проблема. Неспособность. Даже если это глупый человек говорит, даже если он умный, ты умнее его, да, даже если он не очень, разные проповедники бывают. Желательно, чтобы ты искал, что можно там уразумительного взять. Вместо того, чтобы сказать, что он скажет. И я вижу эту проблему, в нашей церкви это проблема. Потому что разные проповедники сюда к нам приезжают, и, извините, не все в таком огне, который наша церковь привыкла. И не все так логически учат, как наши люди привыкли, да? И когда иностранцы приезжают, все люди начинают, почему не пастор сегодня? А потом ты спрашиваешь, как служение? Когда пастора нет, люди начинают говорить, я лучше пойду, посчитаю сегодня или что-то. Это проблема. Даже у нас служители тоже такие, пасторы. Можно пойти домой, значит. А я как дурак здесь сижу и прыгаю, хлопаю. Вы думаете, что я дурак? Я делаю себя сознательно дураком, чтобы более страшные дела не постигла. Пастор Александр мне говорит, да, он, наверное, тоже самое делает. Я слышал все, делаю как будто я первый раз слышу эти вещи. Я радуюсь очень, потому что это мне помогает быть смиренным дальше. И говорит, что я лучше быть научительным, то есть способность оставаться учительным, да? Прилагательным, учительным, вы не поняли. Чтобы я был способен принять учение, способность быть учительным, это очень важно. Видите, апостол, посмотрите, по-русски мы все пытаемся, по-братски не получается. Мы все русские все сидят, никто мне не может подобрать. Тем более я, что обо мне уже сказать, куда денется? Так что у нас язык такой, можно повернуть куда хочешь. Те, вы поняли, короче. Нужно оставаться учеником. Всегда и у всех. Знаете, есть некоторые, которые, да, я учусь, я хочу учиться, но только у пастора Сандей, или у кого-то, у апостола кого-то, у бискупа. Не.
на самом деле то, что определяет, вы учтительны или нет, это то, способны ли вы принять оттек, даже кого вы воспитали или поняли из праха. Когда я слышу кассеты любого из нашего пастора, я всегда захвачиваю за голову. Когда я слышу любого из них, попадается ко мне иногда кассеты, я говорю, Боже мой. Да, эти ребята крутят что-то тут. Такие откровения, что мне приходится завести новые конспекты. Это важно, чтобы мы оставались учтительными. Давайте я вам кое-что покажу по этому поводу. Матфея 11:29. С нами всем известное местописание. Матфея 11:29. Очень интересный пункт. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Друзья, Иисус здесь говорит, возьмите иго мое на себя и научитесь от меня. Иисус призывает нас научиться от Него. И называет это, Он говорит, возьмите иго мое на себя. Иго Его, это должно быть вообще-то бремя для нас. Или, это должно быть какое-то бремя. Но причина, почему иго становится благим, и бремя его становится легким, это потому что мы берем его иго с собой с одним порушением, с тем, чтобы всегда учиться у него. Возьмите иго мое на себе и научитесь. Если вы только берете служение Господа на себя, но у вас нет жажды к учебе, это иго будет так тяжелым. И это бремя будет такое невыносимым, что вы будете всегда плакать в служении. Вы будете всегда думать, что служение это каторга. Вот заплакал. Чувствуя на себя дьявол. Алло, иго Бога становится благим для нас. Иго Иисуса становится благим только тогда, когда мы учимся у Него. Поэтому Он и говорит, что возьмите иго мое на себя. Только когда мы идем учиться, то, что мы делаем сейчас, когда мы имеем способность принимать, учиться со всех источников. Я говорю своим людям всегда, мы имеем много книг здесь постоянно, много книг, много кассет, что возьмите все проповеди, не только мои, возьмите хорошие, которые есть, возьмите все, скушайте со всех источников. Потому что иго, тем легче вы будете, тем больше будете учиться, тем легче и легким станет вашим служением. Вот о чем речь. Но, если вы не умеете учиться, значит, у вас также не будет характер Бога, Иисуса. Способность учиться помогает вам быть как Иисус, ибо я кроток и смиренным сердцем. Кротость и смирение приходит, когда мы умеем учиться у других людей. Но как только что мы начинаем отказываться принимать у кого-то, что вот этого я не могу. Конечно, есть некоторые проповедники, которые я сам не могу слышать. Но это не потому, что я не могу, нельзя, потому что я не слышу вообще, то меньше меня. Это потому что вот эти, либо у них, есть некоторые люди проблемы, да? Поэтому именно я не слышу их. Но я говорю сейчас не о том, чтобы слушать все подряд. Ребекка Уайт там, или Ребекка Браун какие-то вы будете слышать. Не такие вещи я говорю. Я не говорю, чтобы вы слышали лжеучение. Я имею в виду, что просто само расположение сердца. Вы понимаете, о чем я говорю? Само расположение сердца должна быть такой склонность. Это помогает вам быть смиренным и кротким. Вот это то, что написано в этом 29 стихе. Если этого нет у вас, когда у вас начинает быть проблема слышать и принимать от других людей, это признак гордости. Это семья, которая вырастет. Это может быть еще и не гордость, но она обязательно вырастет. И когда вы станете сильным, вы станете самым мощным, вы начнете обнаруживать, что вообще-то, зачем вообще у кого-то слышать, вот Библия только учит, значит, все, приехали. Понимаете, о чем речь? Третий пункт. То, что может привести к гордости. То есть поймите, что гордость все не приходит один день. Это все маленькие вещи. Первое, которое мы сказали, кто помнит? Синдром
признание. Второй, неспособность учиться. Третий, спешите, пожалуйста. Вот это, наверное, это проблема, действительно есть проблема у всех. Говорите поменьше о себе. Серьезное дело, да? О, как я себя обрезаю в это дело. Однажды моя жена вообще мне запретила приводить пример свои собственные, когда я проповедую. Я говорю, все, понял. Я становился God, а потом я думал, слушай, если я уже не буду давать свои собственные примеры, ну, откуда тогда мне брать-то? Вроде бы собственные примеры были сильные. Но я понял, почему она это говорила. Потому что когда она становится слишком большой, это проблема. Понял, да? Да. Такие тоже бывает. Получаешь дома тоже. Но полезные советы. Когда ты начинаешь только говорить о себе, я вот такой, я так молился, я так. Это может быть, твои глаза, может быть, не проблема. Но Бог начинает видеть, ой, ты не туда гонишь, дорогой. Что твой самолет материал рейс. Твой рейс материал ориентации. Давайте будем говорить поменьше о себе. Особенно будем избежать того, чтобы хвалить самого себя. Однако мы не можем избежать то, что другие, особенно когда мы достигаем успехи. Когда мы действительно делаем хорошие дела. Будут комплименты. И нужны нам. Это не всегда, это неплохо, чтобы нам делать комплименты, или нам говорят хорошие слова, или нас хвалят. Но тем больше мы начинаем подниматься, да? Тем больше людей начинают спеть о нас песни. То есть, начинают воспевать нас, да. Тем больше людей начинают воспевать нас. И говорить, насколько мы прекрасны, насколько мы бесподобны, насколько мы то и другое. Вы знаете, хотя это будет, и никуда не денетесь, особенно если у вас что-то получается. Когда тебя воспевают, важно, чтобы ты с ними не пел. Вот что важно. А тебе я буду петь, тебе я буду воспевать. Но важно, чтобы ты не пел с ними. Потому что они, которые не только поют с ними, они еще бьют барабаны. Когда ты начинаешь бить барабаны, когда они тебе поют, это еще хуже всего. Вот, допустим, о чем я хочу говорить? Вот у нас есть такие друзья, которые приезжают к нам с Америки, это Джей и Джон, да? Они очень, дружили с нами. Они первые гости, которые были в нашей церкви. И мы подружили хорошо, и они очень помогали нам, приводили здесь учителей для нашей библейской школы и так далее. Вот сегодня я хотел показать это письмо, я не нашел. Вот, они написали письмо сегодня, они даже никогда меня не слышали. Видите, когда гости приезжают к нам в церковь, обычно мы даем им возможность им служить, да? И много раз у меня такие ситуации бывают. Почти со всеми нашими гостями. Но когда они были последний раз, почему-то они сказали, дай нам, у тебя есть проповедь уже на английском, я говорю, да? Дай нам некоторые твои проповеди, мы будем слушать. А то мы приезжаем, мы видим, что у тебя какой-то церковь растет. А я такой с ними дома же, мы общаемся, я такой простой. Я говорю, как это, что ты все правильно делаешь, но что ты, давай будем слушать какие-то твои проповеди. И они взяли мои проповеди на английском, где-то 10 штук. И вот сегодня я получил, или вчера вечером, я получил письмо от них. И там он пишет, я приезжал сюда, думал, что тебе помогать. И приводил какие-то проповедников. Теперь я слышал твои проповеди, какие-то. Ну, обыкновенные воскресные проповеди. Вот те, которые Андрей мне переводит, когда на английском. И он говорит, слушай, я не мог спать до утра 4 часа, но когда я закончил слушать эти проповеди, он говорит, я закрылся в комнате, стал на колени, покаялся во все мои греха и гордости.
Он говорит, потому что я думал, что я у тебя как бы духовный отец, наставник. Теперь я понял, что это я должен стать тебе духовным детем. Ты должен быть мой духовный наставник. Я такие откровения никогда не слышал в своей жизни. Он говорит, я 2 года ездил с апостолом в Америке. Я учился в университете апостолов. И я мне 52 года. Я оставил бизнес, я пошел в служение. Он говорит, но то, что я слышу, что-то касается, 5 касается или 10 касается. То есть иногда, что я хочу этим сказать, когда ты имеешь что-то, да, и делаешь, и ты мощишь о себе. Такой пишет, у тебя на голову будут приходить такие мысли, что такой дураком ты тут играешь. Ты же уже вырастешь больше, чем это. Ты же уже вещи эти все детские сады, какие-то вещи у тебя говорят тут, которые... такие мысли у тебя постоянно будут. То если... Я просто говорю практические вещи. Но если ты будешь слушаться этим голосам, конечно, ты порваешься всеми голосами, я думаю. Но если ты будешь знать, что все равно Господь поднимет тебе свое время. И что Господь это тот единственный, кто умеет поднимать и унижать. И что если нужно будет знать, как... Тебе же очень знать, чтобы они тоже знали, как ты помазанный, да? Как ты умеешь проповедовать. Когда ты просто знаешь, что я буду наоборот делать, как будто я вообще ученик, как будто я вообще Библию никогда не читал. Если ты будешь таким образом, Бог сохранит твое сердце правильно. И таким образом ты себя сохраняешь твое сердце. И однажды, если действительно это Господь тебя восхищает, Он все равно сделает так. Это мы уже с ними познакомились 5 лет. И за 5 лет только сейчас. Он говорит, там пишет в этом письме, только сейчас я понял, кто ты. Теперь он говорит, когда ты будешь ездить по странам мира, я хочу с тобой ездить, куда бы ты ни ездил, чтобы носить твою Библию. Не проповедовать, не учить теперь уже меня, а как духовный, чтобы служить тебе, говорит. Я буду покупать свои билеты, говорит, только чтобы слушать. Он говорит, что то, что ты проповедуешь, весь мир должен слушать. Это только пару проповедуешь я на английском. Пару, иногда раз в месяц проповедую на английском. Если бы я тогда, теперь он мне помогает. То есть, после 5 лет, когда дошло, это Бог делает, это Бог должен делать. Но когда ты вырываешься вперед сам, ты хочешь, чтобы, вот, посмотрите, как я помазанный, именно тогда не срабатывает вообще-то. Именно тогда наоборот, против тебя начинает работать. Вот когда я сначала приехал сюда, в Беларусь, с Беларуси сюда, я приехал работать на телевидении. И там был один проповедник, который там был учредителем из Америки. Он был молодым, он закончил только библейскую школу, Кеннета Хейгена, и приехал сюда, вложил деньги в это телевидение. И я там работал как журналист. Я же сам проповедником был в Беларуси. Я уже помогал начинать церковь там в Беларуси, прежде чем сюда приехал. Но когда я сюда приехал сначала, я работал чисто как журналист на телевидении. У меня не было церкви. Но этот американец проповедник, он молодой выпускник библейской школы, и я у него был переводчиком. Я переводил. Он даже не знал, что я умею проповедовать. Хотя, когда я переводил вот так, некоторым людям, которые там присутствовали в зале, наверное, они по-русски мне потом говорят, лучше бы тебя послушать, чем этого. Почему я это говорю? Вам буду всегда говорить такие вещи. Что мы же знаем, какой ты помазанный, мы же знаем, как ты можешь проповедовать лучше, чем ты переводишь. У меня всегда были такие мысли. Если надо, пускай Бог сам довезет до конца. И я делал вид, как будто я никогда не проповедовал. А он говорит, чем ты занимался в Беларуси? Я говорю, я учился. Я даже ему не дал намеком, что я там был пастором там. И он рассказывает такие вещи, и я перевожу ему. А потом, благодаря этому, Бог меня утвердил на телевидении. Я был как рабом ему, да? Я носил сумку, я переводил переводчиком. Хотя я был пастором до того. Но через это Бог его использовал. То есть это Бог меня учил быть слугой. И когда уже время пришло, Бог хотел что-то делать. Бог хотел меня привести сюда и утвердить. Через это служение, если бы я не служил тогда,
Я отель заказал тоже, что я тоже помазанный. Все бы вылетело. И не было бы этой церкви сегодня. То есть очень важно, чтобы мы не старались говорить, толкать, говорить о себе, или петь о себе, воспевать себе, или хвалить себе, или что-то подобное. Притчи 25, 27 стих. Притчи 25, 27. Как нехорошо есть много меду, так домогаться славы не есть слава. Понимаете это дело? То слава, которой вы домогаетесь, та слава, которую вы сами, стремитесь хватить и зарабатывать, так? Это не есть слава Божьих глаза. Это как шарик воздушный такой, который большой, огромный, но ничего там нету ценного. Это только форма имеет. А кто из вас знает, что шарик воздушный, не надо пистолет, чтобы его разбить. Уголочку хватит. Все, приблизиться с иголочком. И все это большой размер превратится вообще в ничего. Так что слава, которую человек сам достигает, своими, это не есть слава. Поэтому никогда не говорите кому-то, ставьте мне проповедовать. Никогда не говорите кому-то, поставьте меня пастором. Никогда никому-то не говорите, вот Бог мне сказал. Допустим, когда я работал с этим человеком, я знал, что Бог мне сказал, что я буду проповедником, что я проповедник, но я ему не говорил. Если надо, Бог скажет ему. Когда надо, Господь покажет. Хорошо, я буду только делать как раб тут. Но однажды он просил у меня, что какие твои планы, я ему рассказал. Но я не только ему, что опусти меня и так далее, и так далее. Я говорю, нет, буду делать то, что надо. Это настоящее смирение. Когда вы сами ищете себе слава, это не слава. Бог сам способен вас понять. Когда люди начинают приходить ко мне, что поставь меня проповедовать, вы знаете, иногда я даю им проповедовать. Но у меня в сердце, они уже вешают. Я даю. Знаете, некоторые мои товарищи, друзья, пастыря в Киеве, на Украине, они говорят, Сандей, ты знаешь, нам надо пожертвование. У тебя большая церковь, давай мы придем проповедовать, а потом ты соберем пожертвование в конце. Я говорю, что вам надо, да? Говорю, да. Хорошо, приезжайте. Они приезжают, проповедуют, мы собираем пожертвование, а потом они говорят, Сандей, почему ты не спросишь, сколько там было собрано? Я говорю, сколько? Мы же думали, что может быть пару тысяч долларов соберете. Это же там такие люди. А сколько собрано? $200. Это не деньги для них. И действительно это не деньги. Потому что у нас обычно бывает больше этого. Потому что слава, которая достигается самой, это не слава. Но если бы это Бог поставил их бы там, Бог бы позаботился сам остальном. А когда они не знают, что не только денег не получили, да? Даже у меня репутация у них, она уже стала с такого, уже стала вот такого. Приходит вот так, мы хотим собрать пожертвование. Прямо так и говорит. Это крутые пасторы такие. Конечно, не скажите, что я сказал, а то пойдет к услугу. Так. Не только украинцы, все бывают такие, африканцы, американцы. Балансировать это дело надо. Короче, самое главное, вы поняли. Слава, которую вы сами... Не надо, короче. Пускай ждите Божью славу. Ждите Божью очередь. Это лучше. Следующее. То, что поможет нам. Это уже четвертый, да? Старайтесь не говорить против людей. Или за спиной людей плохие вещи. Особенно то, что вы не можете говорить в их присутствии. Старайтесь говорить только положительные вещи о людях. Особенно когда их там нет. Или если вы даже говорите о них, лучше не называть их имена, тогда никто не знает. Но когда вы говорите негативно о людях, когда вы осуждаете,
Особенно, когда вы это делаете не с тем, чтобы помочь, а может быть, потому что зависть какая-то есть, или что-нибудь, конкуренция, или что. То есть вообще это плохой принцип. Ну, плохая привычка. Вообще-то, как это, gossip, как мы это называем по-русски? А? Сплетни. Вот, сплетни, не сплетни, а как это? Да, хорошо, скажем сплетни. Да, сплетни, осуждение, говорить за спиной людей. Вот, это как лабада, или как она говорит, что? Лебеда, да? Лебеда, да. Вот, когда мы говорим за спиной кого-то, это как, меч с двух сторон. Обоюдоострый меч. Когда ты кого-то даешь, вот, так, это с одной стороны ты режешь их, а с другой стороны тебя режет. Вот всякий раз, когда ты говоришь против кого-то, да, даже перед тем человеком, кого ты осуждает этого человека, даже перед этим человеком, одна сторона ты режешь их, а другая сторона режет тебя. Это то, что происходит в духовном мире. Даже тот человек, может быть, даже тебя поддерживает. Но в духовном мире ты порезал себе. Это то же самое, что вы указываете вот один палец на другого, а 4 пальца потом возвращаются к тебе. Вот оно. Ты так, они к тебе. То есть очень важно, чтобы мы не портили людей за их спиной. Очень важно, чтобы в разговорах мы не портили репутацию других людей. Всегда находите что-то положительное о ком-то. Всегда находите что-то хорошее сказать о людях, чем что-то плохое. О, как это тяжело дается мне. Как это мне дается тяжело вообще иногда. Я каюсь прямо на сцене. Признаюсь прямо отсюда. Хотя встречаюсь с разных людей, вот тут надо настоящее обрезание до конца, постоянно. Ты же с разными встречаешься, правильно? Но нужно нам, друзья, обрезываться. Почему это может быть семя гордости? Потому что когда я говорю о другом, и я его унижаю, этим самым я пытаюсь сказать, что я лучше. Этим самым я так не говорю, потому что, нелепо, некорректно, да? Но этим самым это способ сказать, что я не такой, по крайней мере. Псалом, давай найдем. Псалом 14. С 1 по 3 стихи. Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем. То не клевещет языком своим, не делает ближнему своему зла, и не принимает поношение на ближнего своего. То есть нельзя принимать поношение на ближнего, и нельзя делать зло ближнего, и даже нельзя языком клеветить. Это тот человек может пребывать в жилище Господа и может обитать на святой горе Его. Вы понимаете, как Бог смотрит на это серьезно? Потому что когда ты унижаешь другого, Бог это видит, и это двойное ты себя придавляешь, ты себя унижаешь. Давайте будем работать над собой в этом направлении. Это поможет нам как-то. Давайте еще одно я вам покажу. 100, Псалом 100. На английском это 101, конечно, да? И тот, который 14, это было 15. Так, Псалом 100. Так, 100, значит, 5 стих. Тайна клевещущего на ближнего своего изгону. Гордого ушами и надменного сердцем не потерплю. Тайно клевещущего на ближнего своего изгону. Господь изгонит те, которые тайно клевещут на ближнего. Господь говорит, что я изгону такие от своего присутствия. Это страшное дело. Мы это делаем за спиной, да? Этого человека. А Бог нас изгоняет. Потому что мы это не делаем в их присутствии. То, что мы делаем тайно, становится открытым. Перед Богом Бог нас начинает
вообще убирать. И это есть еще опасно для нас, потому что этим самым мы возвышаем себя, что мы лучшие. Это гордость. Это может потом нас уничтожить. Но до того, как мы закончим, мы сейчас уже приближаемся к концу, давайте вспомним все 4, которые мы уже говорили, или 5 мы говорили. Не, это половина сейчас мы дошли. Поэтому я хочу, чтобы мы вспомнили то, что мы уже говорили. Первое, какое было? Синдром признания. Второе, неспособности учиться. Третий, говори меньше о себе. Четвертый, не говори за спиной. Пятый, старайтесь не критиковать то, о чем вы мало знаете. То, что вы не знаете, старайтесь меньше говорить об этом. Тем более критиковать. Если вы будете говорить об этом, только не критиковать. Допустим, кто-то мне скажет, вот один пастор пришел ко мне и говорил, со мной тоже это происходит, так? И говорил, вот, тот пастор говорит, что у него 400 человек в церкви. А кто-то говорил, мы обсуждаем с пасторами, да, такие? А тот говорит, что, я там был у него в церкви. Какие 400? Там 50 человек было. А я там тоже присутствую. Я говорю, да, ты весь на разговор. Что ты думаешь, что ты скажешь? Такие грязные дела бывают, да? И ты начинаешь говорить, да, зачем он такой вещи говорит? Зачем? Или что-нибудь такое-то начинает говорить. Короче, комментировать, чтобы он себя чувствовал хорошо. Если ты не знаешь, может быть, я пришел, и было 50 человек. Так? Но он говорит, что у него 400 человек. Я должен верить ему. Любовь верит всему. Любовь что? Всему верит. Поэтому я должен верить. Если он так сказал, я не сомневаюсь, я верю ему. Это то же самое, что сейчас придем в нашу церковь, на конференцию сейчас, и вы увидите, и говорят, Санди, нагибал, что он делает? Он говорит, что у него столько людей, а посмотрите, сколько 1000 человек в зале присутствует. Или 2. Так могу говорить. Но, потому что он не знает то, что происходит. Он просто видит собрание, да? Он же не знает, он же не был вчера. Это так о нас и говорят. Вот один пастор, один человек мне говорит, что один пастор, даже в Киеве прямо, они же сюда не ходят. Они ходят, так, когда короче, не ходят. Киевляне же, пасторы не ходят сюда. И они между собой говорят, Sunday, наверное, пальцы считает. Откуда он будет 15 тысяч? Наверное, у него, 2000 силы. Да, 5 тысяч. 5 даже я сомневаюсь. Откуда он возьмет? Откуда? С улицы или что? Откуда возьмет? Но они не знают подробности. Но это же не наша проблема. Пускай говорят, как говорят. Самое главное, чтобы мы не осуждали, не критиковали то, что мы не знаем. Очень много таких ситуаций бывает вообще. Это я просто говорю на уровне пасторей вообще, да? Но вообще такие ситуации часто бывают, что тебе предлагается обсуждать или осудить ситуации, которые ты не совсем знаешь. Лучше умолкнуть или говорить, я не знаю, но критиковать или обсуждать вещи, которые ты не совсем знаешь, это начнет потом подталкивать твое эго. Что, ты бы так не делал, значит. Ты более порядочный, значит. Я такой бы не делал. Почему так делаю? Вообще, почему потом поступал? Ребята, Это твоя проблема становится. А этот человек, люди говорят, что я считал пальцы. А я себя гуляю и просветаю. А он мучится, он думает, зачем Санди читает пальцы? Мучается. А он муж. Один из них даже пришел ко мне здесь в офис и говорит, Санди, все эти игры с цифрами. То 4 тысячи, то 10, то 15. И я вызвал его к компьютеру, все члены, которые домашней группы. Все, я говорю, посмотри. Он говорит, это уже другое дело. А зачем ты переживал? Какая твоя проблема была? Ты мучаешься. Ты сам мучаешься. А я даже не знал, что они там мучаются себе. То есть, когда ты критикуешь других людей, то, что тебе не совсем известно, ты себя мучаешь больше. Ты себя больше делаешь больше больно, получается. И зло.
Амин. А человек кого-то обсуждает, он идет себя, и Бог еще больше его благословляет. Вы понимаете меня? Если вы не очень совсем хорошо знаете ситуацию, лучше просто молчать. Хорошо? Евангелие от Луки 9, 49-50. Иисус показал нам такой пример. Евангелие от Луки 9, 49 и 50 стихи. 49 и 50 стихи. При этом Иоанн сказал: наставник, мы видели человека именем Твоим, изгоняющего бесов. И запретили ему, видите, крутой. Как это, мы же ученики наши Иисуса, вот мы настоящие, это гордость. Может быть, это не видно, что это гордость, но это семя гордости. Слышите меня, да? Вот мы же твои последователи наши. А кто он такой? Ну, кто его дал это самое? Кто дал ему право? Но ты же вот нам дал власть. Это же вот мы помазанники. Понимаете как, да? Мы помазанники. А остальные, ну какие они могут быть помазанники? И запретили ему, потому что он не ходит с нами. Видите? Потому что он не ходит с нами. Запретили ему. Иисус сказал ему: не запрещайте, ибо кто не против вас, тот за вас. Вот как Иисус мыслит. Иисус знает, к чему это приведет. Иисус поэтому наставляет: нельзя вам. Зачем? Кто не против вас? Зачем вы себе голову это самое ломите, или как это говорит? Ломайте. Зачем себе ломать себе голову? Он изгоняет моим именем. Это же не вашим именем изгоняет. Это же моим именем. Причем тут тогда ваша проблема? Я-то не беспокоюсь за них. А вы, герои, нашли защитники Отечества. Это как некоторые, у нас есть объединение харизматической церкви, да? И ко мне, я туда вхожу в совет, начали очень многие люди жаловаться. Пастыря глубинки Украины. И я хочу предупредить, если есть таких людей, которые действительно это делают. И наш президент и все совет начали на меня строить, посылать своих людей по Украине. И эти люди начали ходить по Украине, везде говорят: вот Сандей, это вот наш наставник, значит, это наш покровитель, духовный, значит, а вы куда, вы ничего, у вас ничего не получается, у вас церковь не растет. Вот, если бы вы ходили в Сандей, да, так ко мне приходится и жалуются. Я говорю: слушай, я даже их не знаю, и мне говорят имя какое-то, или фамилия какая-то, какой-то город, или какое-то село, я даже не знаю, что это такое. Может быть, есть такие люди, действительно, которые под нас, но я не такой, это не мой дух. Зачем вам ходить, кто-нибудь ходить и говорить другим пасторам: вы религиозные, вы не прогрессивные, вы прошлое, вы вчерашнее. Ну, что за детство такое, левизна коммунизма? Мы это не делаем. Зачем? Даже в Киеве здесь наши люди, мы не позволяем им говорить, что у нас самая большая церковь. Это нас не принято. Или наша лучшая церковь. Мы не говорим такие вещи. Это детский сад. Тем более, я же сам не хожу по Украине и говорю, что вот наш крутой приехал. Ну что с... Ко мне и эти пасторы мне начали это говорить. Я говорю: слушай, что вы думаете, я что, дурак? Чтобы учить людей ходить по всей Украине и начинать говорить: вот, придите под нас, под Сандей, наши... Проблема этих людей — это проблема учеников, которые здесь были. Потому что они видели авторитетного человека, они видели лидера, да? Они пошли за ним. Но если остальные даже не хотят, не все же признавали Иисуса. Это же не отнимает от Иисуса, кто он есть. Это же меня не отнимает, кто я есть. Но зачем вам быть моим адвокатом или агитатором? Тем более другим верующим. Они же верующие. Пятидесятники, дай Бог, пускай они будут харизматы, пускай Бог же благословляет. Они же во Христе Иисусе. Зачем нам ходить и говорить: именно к нам, значит, нужно приходить? Мы такие вещи не делаем. И я этим пасторам говорю: вот наши пастыря, которые в Киеве, или которые от нас вышло, из Киева, никогда такие вещи не делают. Они говорят: да. Мы заметили, что вот эти люди, это те, которые просто ездят на конференции сюда.
Они приезжают, а потом становятся героями там на месте. А те, которые отсюда, они не так не научны, они это не делают. Но поэтому я просто это говорю уже сейчас для тех людей, которые действительно это делают. Но я не могу поверить, что люди это делают. Но если люди уже жалуются, значит кто-то, наверное, получает свой авторитет таким образом. Это как Иисус. Но я им и говорю, что всегда будут такие вещи. Было время, когда очень сильно Бог использовал шведы здесь. То же самое некоторые хотели говорить, что вот мы упсапсы, значит. Или мы какие-то талса какие-то, или тарцу какой-то. Когда Алексей тоже начинал, люди говорят, вот мы новое поколение. Я говорю, но мы не такие, вот я не могу терпеть такие вещи. Но это детский сад, да? Ерунда. Что мы имеем, что мы не получили? Ну что скажи? Это всего лишь благодать Божия. Написано, что чтобы никто не хвалился. Благодатью Божией вы имеете то, что вы имеете, чтобы никто не хвалился. Если мы начинаем хвалиться, что вот мы имеем такую, мы крутой, значит, осторожно. Это значит, что посрамление ждет, а потом что следующее? Падение, а потом погибель. Это мы должны быть осторожны о таких вещах. Вы слушаете меня? Но это... Я говорю, пускай спорят о Санде, а я делаю свое дело. Пускай собака лает, а караван идет. Вы думаете, вы дурите между собой там направо, налево, а я? Плохой? Значит плохой. Хороший? Пускай. Да я. Караван едет. Пускай караван идет. Поэтому, но я еще предупредил те, которые такие вещи делают, чтобы вы просто знали, что это, это для вас же это опасно. Вы понимаете меня, да? Для вас же это опасно. Это то, что Иисус пытается сказать вашим его ученикам. Для вас это опасно. Если они не против нас, пожалуйста, значит они за нас. Аминь. Почему мы должны думать, что все должны быть под одним пастором, или под одним лидером, или под одним организацией, или под одной союз какой-то? Это детство. Слава Богу, что мы Божьи этого. Аминь. Следующее то, что я хочу сказать. Всегда будьте готовы признаваться в ваших неправоте. Если у вас нет способности извиняться, когда вы не правы, или если у вас есть обещание защищать свою позицию, оборонительную позицию, вы всегда держите оборонительную позицию, кто-то говорит вам какое-то маленькое замечание, оправдание постоянно ищете. Не, это не так, это не так, это не так, это не потому, вот почему, это не понял. Значит, у вас гордость полно. А вы, конечно, думаете, что нет, это же неправда, но я должен защищаться. Как раз. То, что я должен защищаться, вот где ваша болезнь. Конечно, это еще не скрытая форма рана. Но скоро станет скрытым. То есть люди, даже написано, что лучше, чтобы нас обвиняли неправильно. Что это лучше нам пострадать несправедливо. Лучше терпеть. Но когда ты всегда защищаешь себя, ты не способен признаваться в своей ошибке и в том, что ты не прав в чем-то, у тебя проблема. Причем проблема гордости. Это семья. Когда мы хотим давать оправдание за каждую мелочь, то, что исправление нас говорят, у нас проблема. Это особенно проблема мужчин вообще-то. Потому что мы серьезные, мы крутые. Неудобно, чтобы признавать, что как это я не прав. Мы всегда хотим быть правыми. Долго тебе придется походить по пустыне. Из-за этого дела эти ребята там 40 лет провели. А ты говоришь, не получается, церковь не растет и все. Как растет? Как растет? Где рост? Бог такому человеку не даст рост, потому что даст, а потом ты сядешь ему на голову. Ты Бога сядешь на голову, потому что он тебя не сможет поправлять даже в маленьких вещах.
Se stani scruti, c'è un boga scola. Поэтому Иаков 1:19 написано, чтобы мы были наоборот. Давайте откроем, посмотрим. Иаков 1:19. Итак, братья мои, возлюбленные, всякий человек да будет скор на слушание. Мы всегда должны быть скорым, быстрым, чтобы принимать облегчение, чтобы принимать исправление, чтобы слышать, принимать от других. И медленнее на слова, медленнее на гнев. Но мы все, когда нас делают обещание, исправление, мы гневаемся, обижаемся. Что тебе не так сказали? Уже обиделся. Написано медленнее на гнев. У нас как будто наоборот все это работает. Скорее на гнев. И скорее на слово, чтобы защищаться. Бог говорит, что это должно быть наоборот. Будь быстрее, чтобы слышать. Есть некоторые люди приходят ко мне на прием, особенно члены церкви. У них проблемы, да? Приходят, чтобы я на прием, я сижу, здравствуйте. Я начну говорю. Когда же я успею что-то? Вы же пришли за помощью. Они наоборот, говори. Не, когда мне даже слово оставить. Они говорят, теперь уже лучше. Но Библия говорит, что вообще-то быть быстрым слышанием, чтобы принимать. Но сейчас не о церкви, не о членах церкви сейчас вообще-то речь. Речь идет о нас сейчас, как лидера. Когда нас исправляют, мы должны принимать наставление праведника, как елей нам на голову. Елей. Даже когда праведник бьет нас, мы должны это воспринять как благоволение нашу голову. Это не помешает. Это наоборот лучше. Но когда вы не способны принимать исправление, когда вы всегда хотите защищать каждую позицию, у вас проблема. Это называется гордость. Многие даже до такого доходят, что они не просто не признают других, что другие могут быть правы. Но они доходят до такого, что они даже уже отрицают реальность. То, что всем уже понятно, они говорят не так. Это уже высшая форма. За это уже очень близко к падению. Следующее. Всегда вспоминайте, что вы всего лишь менеджер в деле Божьем. Кому доверенное лицо. Что вы ничего не имеете от себя. Если я пастор, у меня много, 1000 человек в церкви, или 10 000 человек в церкви, я же не заработал. Это же не моя заслуга. Это Божья церковь. Я просто поставлен пастором. Это его церковь. Он просто мне доверяет выполнять эту роль. Слушайте, никогда не позвольте себе, даже в голову, даже мысли, даже за одну секунду думать, что это ваша церковь. Что вы пастор этой церкви, что это ваша церковь. Я не позволяю, даже если мысли приходят мне на голову даже на 1 секунд, я беру 3 дня поста. Чтобы искорнять корни так, чтобы даже не вспоминать, что это мысли, когда это у меня было. Каждый день я напоминаю ему, что я тут никто. Я со стороны, а ты строишь церковь. Я никто, я просто менеджер. Что ты мне говоришь? Я рабочий. Получал повеление и делаю. Все. Я не имею отношения к этой церкви. А ты делаешь все. Поэтому за что мне хвалить славу тогда? Скажите мне, когда я уже тут не пришел. Но когда мы начинаем думать, что это мы что-то делаем, потому что я молился, или потому что я постился, вот поэтому Бог все это делает. Твой пост и твоя молитва потом построит крышу у тебя на голову. Гнездо потом построит. Войдет в голову, значит. Сколько бы мы ни постились, сколько бы мы ни молились, не из-за этого у нас есть то, что мы имеем. Это благодаря Божьей благодати. Он доверил нам. Он доверил всего лишь нам. Не потому, что я такой классный учитель. Не потому, что я такой помазанный. Какой помазанный? Село надо выбрать тебе.
колхоз какой-то забросить и закрыть там за это самое, ну, свиньями. Ну, там товарищи, они там умеют это далее. Смиряться быстро будет. Ну, это так и случилось с этим блудным сыном. Он не думал, что он крутой. Что наследство получил, и он думал, что это он заработал. Всякий раз, когда ты начинаешь перепутать твое с Божьим, с отцовским наследством, тебе придется иметь участь свиней. Участь свинья. Только когда ты там будешь с ними кушать, тогда только дойдет. Потому что если Бог это будет отпустить для тебя, значит дойдет до погибели. Но может быть, когда ты будешь там иметь обед с ними на уровне поношения, может быть, не опустишься ниже. Потому что все то, что мы имеем, это как это блудный сын, который думает, что вот то, что наследство, да, отца, которое он получил, он думает, что это его. Всякий раз, когда ты начинаешь думать, что это твое, должность пастора, служение, дары, исцеление, пророчество, что это твое, что это ты же имеешь, значит ты. Все. Это не твое. Ты начинаешь стремительно падать. Никогда мы не должны считать Божье свое, Божье наследство. Да, он дал нам наследство. Вроде бы наследство, когда тебе дается, вообще-то, это твое вроде бы, да? Но никогда не принимай это, потому что ты не заслужил, ты не заработал. Наследство тебе всегда дано просто. Доверено. Ты это не владеешь, ты это не заслужил. И когда ты начинаешь думать, что это твое по праву, что это ты имеешь его, ты выйдешь из Отчего дома. И ты растратишься, и Бог убедится в том, что ты со свиньями покушаешь, чтобы тебе помочь выбраться потом домой. Запомните это, может быть, это кому-то поможет избавиться от этого дела. Всегда помните это дело. Мы менеджеры. 1 Коринфянам 4:7 говорит, что мы имеем, что мы не получили. 1 Коринфянам 4:7. И Бог, кто отличает тебя? Что ты имеешь, чего бы не получил? А если получил, что хвалишься? Как будто не получил. Матфея 25:13 говорит нам, что господин дома дал некоторые имение свое рабам своим и отправился далекий путь. Матфея 25:13. Если эти рабы его начнут когда-нибудь думать, что это их хозяйство, господин вернется и избавится от них однажды. Слушайте, все, что Бог делает через нас, все, во что Он использует нас, это будет заблуждение и погибели, когда мы начинаем думать, что это потому что мы заработали, или молились, или постились, или потому что мы что-то делали, чтобы это заслужить. Нет! Это Божья милость. Нет! Это Божья милость. Нет! Это Божья милость. Нет! Это Божья благодать. И восьмой пункт. Всегда слушайте жену. А потом после этого я скажу последнее, которое здесь было раньше до того. Слушайся жену. Это поможет тебе избавиться от гордости. Они видят то, что ты не видишь. Помните, гордость – это как плохой запах. Скажите, пожалуйста, если у тебя плохой запах идет сорта, да? То прежде всего замешает это. Тот, который рядом, или тот, который находится в соседнем доме. Конечно, тот, который с тобой сидит дома, постоянно за столом, тоже постель в одном, который с тобой постоянно общается. Твоя жена видит больше, чем всех. И ты будешь очень мудрым, если ты будешь слушать, иметь в виду все то, что она говорит тебе. Даже если ты думаешь, что она не права, все равно подумай чуть-чуть об этом. Серьезно. Конечно, ты можешь пытаться скрыть многого от нее, но ее советы прислушивайся.
Поэтому Бог дает нам супруги как опоры. До того, как, если мы не будем слушать свои жены и своих мужей, я вам гарантирую одно дело. Бог однажды сделает, чтобы тайное стало явной. Потом тот человек, который ты не хочешь, чтобы никогда не слышал о том, что ты такой вообще-то так бывает плохой, все узнает. Хорошо, не будем больше об этом. Но все это понятно всем, да? Последний. 114 псалом. На английском это 115 псалом и первый стих. Но чую, что-то не вижу. 113, 9. Откуда вы знаете это? Да, правильно, они догадываются. Слушай, выяснили это дело. Да, не нам, Господи, не нам, но имени Твоему даем славу. Здесь написано дай славу. А там написано на английском даю славу. Ради милости Твоей, ради истины Твоей. Не нам, Господи, не нам, но имени Твоему даем славу. Всегда научитесь, просто практикуйте каждый день за все, что Бог делает в вашей жизни, в вашем служении, в вашей, давать Богу славу. За все всегда. Просто практикуйте это постоянно. Что Господь, я даю тебе славу. За все то, что ты делаешь. За спасение. Даже за спасение. За мелочи, которые вы имеете. Всегда благодарите Бога. Всегда благодарите. Не забывайте это никогда. Если будет благодарное сердце, тяжело вам пасть. Гордость. Давайте повторим все эти 10 пунктов, 9 пунктов. Первый. Синдром признания. Второй. Что-то не понял. Что вы сказали? Неспособность воспринимать у других или учиться у других. Третий. Не говори много о себе. Или говорить поменьше о себе. Так? Четвертый. Да, не говори за спиной других людей. Пятый. Не критикуй того, чего сам не знаем все полностью подробно. Так? Шестой. Будь готов признаваться в своей неправоте. Седьмой. Всегда знай, что все, что ты имеешь, и все, что Бог делает, это не потому, что ты. Но Он тебя просто доверил. Ты всего лишь менеджер, а Он азаим всего. Следующее. Это пальца. Вот это самый, который достает быстро. Вот слушайся жену, свою супругу, которую Бог тебе дал. Или супруга, да? Или мужа, значит. И последнее. Благодари. Не нам, Боже, Тебе слава за все. Давайте просто станем перед Богом и скажем: Господь, избавь меня от этих вещей. Откройте эти пункты перед собой и по одному скажите Ему: Господь, если что-то еще во мне есть, если где-то я еще виновен, я отрекаюсь от них сегодня. Я прошу Тебя, Господь, очисти и омой меня от них. Именем Иисуса Христа. Просто отрешитесь от этого. Изгоните этого духа гордости, надменности от себя. Потому что вы не упадете во имя Иисуса. Вы не будете уничтожены во имя Иисуса. И у вас не будет погибели именем Иисуса. Что я отрекаюсь от Него. Я отрекаюсь, Господь. Мы запрещаем эти все вещи в своей жизни. Назовите их по одному. Просто говорю, этого не будет у меня. Господь, помоги мне, Господь. Дух Божий, омой меня. Очисти меня. О, Иисус, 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 Иисус. Мы благодарим Тебя, что Ты омываешь нас. Именем Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Мы благодарим и славим Тебя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: будьте благословенны.